Слава Иисусу! Мы сейчас будем молиться за наших родных и близких. Нам раздали недавно вот здесь, вот такие, видите, закладочки для, для Библии. Я записал уже вот сюда свою старшую сестру с ее мужем, старшую дочь и зятя, и весь ее дом. Ну, это я так помню. Младшую дочь. Вот. Хотя я и так молюсь, но все-таки так я еще больше буду помнить об этом. Я читаю Псалом 125. Когда возвращал Господь плен Сиона, мы были как бы видящие во сне. Тогда уста наши были полны веселья, язык наш пение. Великое сотворил Господь над ними. Великое сотворил Господь над ними, мы радовались. Возврати, Господи, пленников наших, как потоки на полдень. со слезами будут пожинать с радостью. Сплачем несущие семена, возвратиться с радостью, неся снопы свои. Аллилуйя. Здесь в этом псалме таком маленьком, как бы вот такое встретение, два, и Ветхий Завет, и Новый Завет встречаются, мы видим. Начало идет, вот здесь говорится о пленниках, здесь говорится о пленении Израиля. Но я хочу говорить о наших пленниках, которые находятся в плену у сатаны. Когда-то мы были пленниками, но Господь нас оттуда забрал. Господь говорит, может ли быть отнята добыча у сильного? И по нашему человеческому пониманию не может быть, потому что он сильный, и он говорит о сатане. Но Господь говорит, может. Потому что я сам буду сражаться за вас. Я сам буду сражаться за вас. И я смотрю, хочу показать: здесь написано, что первый стих рассказывает о пленении Израиля, а второй стих говорит о сении и жатвы. И мы понимаем, вы знаете, вот когда свидетели Иеговы говорят, что они должны свидетельствовать, то в Ветхом Завете Израилю, наоборот, было запрещено идти к другим народам, смешиваться с ними. Это Иисус свидетели мы с вами. Иисус именно христиане свидетели, но никак не в Ветхом Завете. В Ветхом Завете было запрещено идти в другим народам и смешиваться с ними. Это мы, имея силу Божию и помазание уже Духа Святого, имеем власть и силу, Бог нам дал такую силу, идти между язычниками и свидетельствовать. И если мы с Богом, то нам ничего не приключится. А Израилю было запрещено. И здесь именно написано, что Сеявший со слезами будет пожинать с радостью. Сеющий сеем слово. Почему со слезами? Дорогие мои братья и сестры, мы должны очень серьезно относиться к этому. Вы знаете, когда мы будем, у меня нет времени читать, если бы мы прочитали, помните, когда пришли к Иисусу и сказали, что Пилат смешал с жертвами галилеян, с их жертвами. Иисус что им ответил? Вы думаете, что они были самые грешные? И думаете, на кого столб упал, там башня Силаамская, что они были самые грешные? Вы видите, что люди, они пытаются найти виноватых. Они пришли и говорят, вот Пилат, вот он смешал этих людей, а Иисус возвращает к людям. Смотрите на себя, вы думаете, что они были самые виноваты, как и вы? Но если не покаетесь, как и они, погибнете. Столб упал, кто виноват? Тут Бог уже виноват, столб упал. он говорит, нет. Они тоже были не самые грешные. Но если вы не покажете. Иисус опять нас возвращает к нам, к нашей душе. И очень, и что Он говорит? Также погибните. Мы должны к этому очень серьезно относиться. И когда мы молимся за наших родных и близких, мы должны туда прилагать душу. Мы должны прилагать. Знаете, мы можем молиться, как бы как, ну как, вот стали по обыкновению. Проговорили с коговоркой и пошли. И это не молитва. Тут написано, сеющие со слезами будут пожинать с радостью тот, кто прилагает к молитве сердца, Тот, кто понимает, что если не спасется его ребенок, не спасется его родные и близкие, то он погибнет. Мы с ними не встретимся. И это страшно очень. Мы как-то, нам кажется, вот это еще время есть, пройдет, но башня упала неожиданно. И, и этих смешали, то мы не властны над своей жизнью, как и наши родные и близкие. И потому что всякий день может быть последний. С плачем несущий семена возвратиться с радостью, неся снопы свои. И здесь говорится о том, что если мы будем стоять в проломе за наших родных и близких, а Господь этого хочет, то мы Обязательно будем со снопами, обязательно мы будем с урожаем, такого быть не может. Может быть не все, я, мы не можем говорить сто процентов, но я думаю, что Бог силен, будут являться э, знамения, чудеса и Бог спасет. Вы знаете, я хочу сказать, когда-то я не знаю, я говорил, но хочу, может, повторить, мы молились за нашу, за моей жены сестру, молились, свидетельствовали по телефону ей, потому что она живет 300 километров от нас, и она расспрашивала нас все. И вы знаете, тут ей во сне явился Иисус. Явился Иисус и сатана с одной стороны, она посредине. И, и она видит, говорит, что сатана ее как бы к себе зовет. Она говорит, я не хочу к тебе. И она к Иисусу подошла. А Иисус, знаете, что Иисус ей сказал? Иисус, у него в руке такая книга была, светящаяся. Он сказал, читай мое слово. Читай мое слово. Дорогие братья и сестры, мы должны читать Слово Божие. Мы можем читать какие-то книги, но если мы не будем читать Слово Божие, мы обязательно скривим. Обязательно нас уведут в сторону. Читайте Слово Божие. Я хотел бы, чтобы мы молились, чтобы Бог нас благословил, чтобы мы прилагали к нашей молитве сердце, сердце и усердие. И тогда Бог будет являть чудеса и знамения, и будут наши родные и близкие спасаться. Давайте встанем на наши ноги и прославим нашего Бога.